Здравствуйте, Илья Николов, Яуза Моторс, Борис Юров, технический специалист компании GQ. Так совпало, что у нас в ремонте появился Kia Ceed. Скажи, пожалуйста, как правильно диагностировать неисправность подвеской? Всем привет, друзья! Ну да, естественно, что у нас хорошее покрытие по корейцам и японцам. Это более 90% потребностей перекрываются нашей продукцией по подвескам автомобилей. И действительно так получилось, что в моем багажнике практически полностью собрана подвеска для Kia Ceed 2008 года. Как понять обычному человеку, что у него какие-то проблемы? Не все же там вот прям ощущают автомобиль. Как диагностировать? Проще всего, конечно, заехать в сервис. Как правило, любая неисправность подвески автомобиля ощущается так, что водитель слышит стуки при проезде, неровности каких-то на дороге, какие-то скрипы могут быть, какая-то расхлябанность в рулевом управлении. Слово, конечно, грубое, но тем не менее по-другому это не назвать. Если говорить, к примеру, о стойках и втулках стабилизатора, то, как правило, это скрипы, это стуки при проезде диагональных каких-то неровностей, то есть, например, наискосок лежачий полицейский. И именно когда стабилизатор начинает отрабатывать, да, в своем направлении, в котором он должен сделать. Колес, да. Все верно, да. Все эти звуки вылезают наружу, и это уже повод, конечно, посетить СТО. Диагностика ходовки показала, значит, у нас, как и ожидалось, сдохли стойки стабилизатора, там огромный люфт. Помимо этого обнаружилась течь масла, вернее, две течи масла. Одна течь масла из коробки, здесь вот из-под привода правого, и откуда-то сверху двигатель залит, скорее всего, из клапанной крышки. Сзади у нас отслоение сайлент-блока задней подвески. И один очень нехороший признак, что сожраны колеса по углам вот здесь. Соответственно, сход-развал. Но прежде чем делать сход-развал, надо устранить все неисправности подвески. Иначе смысла регулировать развал схождения никакого. Плюс еще ко всему изношенные втулки стабилизатора. Черный след говорит о том, что стабилизатор смещается. Я нашел у себя стойки стабилизатора, переднего стабилизатора на Kia Ceed. Они стучат на автомобиле, шаровые шарниры изношены. Также такой? Сорвать шарнир всегда сложно. В первый раз это делается непросто, потому что он находится в том положении, в котором его собрали на заводе. В общем, как только ты его сорвал, никаких проблем в его работе нет. Ну да. Тугой все равно, да. Тугой – это значит хорошо. И, конечно, совсем нецелесообразна замена отдельно стоек стабилизатора без втулок стабилизатора. Такое бывает, что втулки вроде бы живые еще, но Да если они уж… бывают чаще всего разжеванные такие, прям там резина такая. Все верно, трескается со временем, реагирует с разными агрессивными химическими составами в плане реагентов, на мойках, еще каким-то образом, поэтому, конечно, мы меняем втулки переднего стабилизатора также. Что еще я решил вам показать, так это то, что стойки стабилизатора бывают совсем разные, да, то есть, например, S-образный, совершенно верно, да, бывают такие стойки стабилизатора, все это, в общем, зависит от того, про какой автомобиль мы говорим. Как придумано, так мы и делаем. Также бывают наборные стойки стабилизатора. Они для чего предназначены? Они предназначены для установки на автомобиль, Илья. Я понимаю, что не на карету. Штука в том, что вот такой конструктив у стабилизатора есть. То есть, смотри, бывают, когда проушины на стабилизаторе вертикально, Ага, ну понятно. а бывает, когда горизонтально. Совершенно Колечко, верно. да, сталкивался. Что характерно вот для таких стоек стабилизатора, например, здесь же, как вы видите, да, не обычные, а тарельчатые шайбы. Ага. Так вот, если ее неправильно собрать, если эту тарельчатую шайбу перевернуть между втулками, то из-за того, что нагрузка на стойку стабилизатора распределяется неверным образом, ее может ломать пополам. Такое было в нашей практике, действительно, то же самое справедливо для… Помнится, как-то по молодости я мучился с этим самым. На стабилизатор. На стабилизатор натягивал втулку, просто изматерился.
И она просто тормозила, эта резина. Вот здесь вот прям чудесно, что она разрезная. Ее можно просто шлепнуть и все. Ну, Это никак не влияет? Это технологический разрез вот этот, который есть на некоторых втулках стабилизатора, не на всех, я повторюсь, а на некоторых. Например, вот эта втулка у нас идет цельная. Как заложено на заводе производителя автомобиля, мы так и делаем. Действительно, некоторые втулки стабилизатора протягиваются через всю его длину, и там только береги пальца. Ну, стабилизатор натягивать, конечно, кошмар. И вот самая загадочная втулка стабилизатора. Дело в том, что здесь какое-то такое, что-то типа стеклоткани внутри. Давай А это зачем? назовем это просто материал, и мы предложим в комментариях обсудить, для чего это нужно, для чего армируется внутренняя плоскость или пятно контакта втулки со стабилизатором. Ну, я так понимаю, хотя, с другой стороны, повышает прилипаемость, адгезию к стойке. Не подсказывай тем, кто будет пытаться угадать. Хотя, с другой стороны, что может быть адгезивнее резины? Так, а скажи, пожалуйста, вот это что за странная штука? Это также стойка стабилизатора. К сожалению, уже не помню, на какой это автомобиль, но нужно это для того, чтобы показать, какие они бывают. Судя по артикулу, я вижу, что это стойка стабилизатора на Ford. Ага. Вот такая история. Кстати, ты знал, что бывают пластиковые стойки стабилизатора? Полностью сделанные из пластика, когда даже ось идет Пластиковая? не металлическая, совершенно верно. Так, ну, со стойками разобрались. Это у нас как раз от Kia Ceed, все остальное нам не нужно. Вот только вот это, да. Если втулки стабилизатора идут разные, левая, правая, стойки стабилизатора, кстати говоря, Они бывают разные? Совершенно верно, бывают разные. И в этих стойках, например, стабилизатора, шаровые вот эти шарниры, должны работать в строгом направлении в соответствии с тем, что спроектировано на заводе. Нельзя путать левую с правой, потому что работать они будут неправильно и будет просто-напросто вырывать эти шарниры из их обоим. И что еще интересно, да, втулки стабилизатора также бывают зеркальные, и у нас, по крайней мере, здесь написано, это правая втулка стабилизатора, а это левая втулка стабилизатора. Видишь, как без упаковки можно отличить левую от правой? Понятно. А скажи, пожалуйста, что с гарантией? Гарантия справедлива, одна и та же для всех деталей GQ, это 2 года или 40 тысяч километров пробега при установке деталей в автосервисе. Если самостоятельная установка у нас идет в гараже, либо в гаражном сервисе, там идет 1 год без ограничения пробега. А благодаря тому, что у нас очень мало обращений по гарантии, мы можем каждый случай рассматривать индивидуально, и мы обязательно вступаем в диалог. Мы сейчас пойдем на подъемник, вручим механику детали и немного поучаствуем в замене стоек стабилизаторов. У стоек стабилизатора есть одна очень нехорошая привычка. Гайка напрочь прикипает. Некоторые ее просто срезают болгаркой, но можно вот так вот зажать струбциной и отворачивать, чтобы исключить проворачивание шарика. Мы поменяли стойки стабилизатора, все чудесно, никакого шума. Что делать дальше? Ездить, наслаждаться тишиной, 40 тысяч минимум. 40 тысяч. Слушай, а тут вот есть некоторые деятели интернета, которые утверждают, что если вымыть отсюда смазку и набить свою, которую там завещал дедушка еще там в сарае, то они проходят больше. Это верно? Да нет, конечно, это неверно. Во-первых, снимать стопорные кольца с пыльников – это занятие не совсем правильное, потому что если он пойдет немного криво, этот стопор, да, стопорное кольцо, то мы просто-напросто порвем пыльник и сразу же угробим эту стойку стабилизатора. Во-вторых,
забивать туда солидол, ШРБ, еще что-то. Фантазия у людей развитая. Да. Для чего? Мы, насколько я помню, обсуждали этот момент в ролике с шаровыми опорами. Здесь смазки ровно столько, сколько должно быть, потому что, по сути, это ведь та же самая шаровая опора. Никогда сюда ничего не набивайте. За вас уже подумали, набили то, что надо. И нечего тут. На этом у нас все. Мы с вами прощаемся. До свидания. Пока!